Любовь, летящая от звезд, питает струны осознанной души для полноты величия чаши жизни. Воспеты славой высшие миры. Любовь, любовь, всей сути понимания закрыта звездной пылью от людей невежественных, грубых, что причинить могли бы боль самим себе. Под звездную вуаль сакрального пространства запрятанная кладезь на импульсы души призывно отзываясь, перерождает, возвышая смысл всего живого снова на земле. Любовь, таинственность особенного в явном. Любовь, как танец с песней в паре, в пылу и страсти зажигает ритмы. Любовь, карету подавать велит. Любовь, за жизнью следует, следит. Любовь преследует удачу и везенье, планируя их узами связать, чтоб счастье их сложилось однозначно. Любовь поспешно узнает сердца для гармоничного звучания, созвучно сонастраивает их. Любовь записывает ноты на созвездиях, чтобы в лучах звучали они в любящих сердцах, в речах звучали. Любовь порой бывает так созвучна с мелодиями в обликах из звезд. Любовь — дитя природы звездной, дитя земли. И в этом бесконечность и непреклонность вечности эпох. Любовь — вращающая сила для вселенных и двух влюбленных на земле. Вот смысл